Так, доброго ранку, футбол. Сегодня у меня в джерси Бостон Селтикс. Э, так. Ну, в общем, страсти по Реброва там обсасывают. Бурбас вышел. И сказал, это ребров. Цей". Ну, в общем, они хвалят только этих донецких. Э, а все остальные это говно. Даже... А Тихоход Гуцуляк. Видите, и передачу отдал голевую и забил, поэтому победители не судят. Молодцы, молодцы, молодцы. Так по поводу наших баранов были еще другие матчи, я их прокомментирую, курани интересные. У меня на заставке будет сегодня сборная Норвегии. Первый тайм начали они так тихо, дождя ралью, забил эспозита, почистил оскок. Ну а норвежцы вот он включили, начали выносить сборную Италии. Представьте, в, в Италии они выигрывают 4-1. Вот как мир футбола движется. И для нас э, сборная Норвегии должна быть э, прикладом, примером. Да. Хован 2 трудовых. Он, кстати, до 70 й минуты Дугона вообще не было видно. Но потом включился, два забил. Антонио Нуса забил шикарный гол. И закрыл тему страну Варсен. Молодцы. Будеглим постоянно в Лиге Чемпионов, в Лиге Европы. И неплохо пылит. И норвежцы, даже при том, что у них 2-3 лидера сборной сейчас на лечении, например, как Эдегор, другие едут как танк. Лидеры и Бундеслиги, и АПЛ. Ну, <клёх> молодцы. Израиль раздавил Молдавию, не ожидал. Думал, что-то будет такое, типа 2-1. Албания, Англия. ну, Албания команда, которая от обороны играет. Ну, они долго мучились, англичане. Моментов особо не было. Но потом Гарри Кейн свои головы и ноги подставил, и 2-0. Так, Украина, Исландия, все видели, все знают. Сербия, Латвия. Ну, сербы сразу пропустили. Потом, типа, взяли за дело и э, забили своих два трудовых мяча. Как я говорю. Азербайджан, Франция. Ну, Франция сразу же пропустила. Первая атака от Рената Дадашева. Прошел по фану, чудак, прострелил. Дадашев под мышками <класс> ударил. Состав Франции был второй. Ну, это прогнозируемо. Шевалье, Эрнандесы, вот э, Канате радует, конечно. Э, Аклиуш вышел, он Куку, -ку, Матета, ну все вышли, и Китики, все вышли вторые. Ну и они на легкой козе, вот это Матета, потом Аклиуш и Автагол. Вкинули свои три и все, и потом они остановились. Все прогнозируемо, все понятно. Так. другие матчи. Прикольный матч был э, этот э, Венгрия и Ирландия. Э, венгры сразу же забили, потом ирландцы сквитали, потом венгры опять вошли вперед. Шикарный гол Варга забил, шикарный. Можете посмотреть. Ирландцы потом забили с ней игры, и в конце ирландцы сравняли. Был потом встречный матч, могли и венгры два забить, а ирландцы забили контратаку на 94-й и выиграли. По-моему, этот хитрик, хитрик забил. Ну и португальцы, как я говорил, я сказал 3-4-0 выиграли, 9-1 выиграли у армян. Армяне вообще никакущие. Только как-то армяне чуть так пылили, а сейчас вообще опять, ну... <coughs> ихняя диаспора с Россией там не взлетает. Так. Как на вот этого Сахаряна говорили, что... Мега звезда будущее российского футбола. Ну иди этот Захарян, Жопе мира, Киргуду. Э -э вышел выпуск КТК, послушай КТК. Тот-то такая не слушаю, бо они такие нудные, что трендец. Я-то-то вот только, то -то только слушаю, когда вот этот журналист Пиоковский берет у кого-то интервью длинное, интересно. А когда они начинают вот эти схемы разрисовывать, ну, ну кому она надо? Вот это самое интересное у нас по-своему трендец. Мне нравятся вот эти все его выезды куда-то. Офигенные. Он вообще такой праймовый европейского уровня. А так, чтобы с матюками послушать, ну, КДК, смотрю. Так, Мальта, Польша. Ну, Мальта удивила, да, терпеть могут. <кх> Поэтому будет от обороны играть с поляками. Надеюсь, поляки свой один забьют. Ну, поляков хорошая сборная. Молодых много толковых. И плюс эти опытные Левандовский, Зелинский. Чехия, Гибралтар. Да ну Чехия 3-0. Нидерланды, Литва. Ну если Нидерланды дурака не будет валять, то 4-0. Германия, Словакия. Ну будет, я думаю, битва, но немцы свои два забьют. Понятно, что Словакия будет от обороны играть. Там у них все игроки такие, ну заурядные. Кроме этого Лоботки. И то Лоботка это просто обычный пахарь. Северная Ирландия, Люксембург. Ну, Люксембург будет огрызаться, но Северная Ирландия сейчас в порядке. У них молодежь эта СПЛ подросла. Ну, два вкинут. Черногория, Хорватия. Ну, соседи, да. Друг друга хорошо знают. Хорваты уже вышли на Мундиаль, по-моему. Им особо ничего не надо. Да могут и в ничью слабать. У Хорватов вот этот сильный дисбаланс Подпускать несколько молодых, но очень много и пожилых. Да, они на опыте, они все читают, все знают, но возраст это и есть возраст. И завтра еще будут матчи. Ну, завтра прокомментирую завтра. Все, всем хорошего дня.